Настя, что с тобой? Что с тобой? Ты почему чихаешь-то? Настя, тебе что-то в нос попало? Настенька, что случилось-то? Что случилось? Ну что такое? Лежи лучше там на местечке. Там мягонько ходит. Ой. Иди сюда, брат. Иди обратно на место. Обратно иди. Ко мне не подходи. Я ж тебя снимаю. Что случилось? Ой, боже мой. Что с тобой? Настя. Настя, что с тобой? Что ты унюхал где? Настя. Как будто тоже колонхоя закапывали. Настя, мы тебе колонхоя не закапывали? Нет. Вот, вытирай давай носик, вытирай. Что там такое у тебя? Что у нас там? Что попало в нос? Что такое? Что в носик попало? Настенька. Все? Все, закончил? Или еще будет? Что попало, Настенька? Кто залетел тебе в нос? Чекочет тебя. Вот так вытираешь? Ну хватит уже. Хватит чихать, Кристина. Такой ты лохматик. Завтра подстригаться пойдем, да? Уж красивый. Да, поздравь. Ну, хороший, что такое? Ну, что такое? Ну, такое что? Ну, что, мой зайчик, что? Ну, Настенька, что случилось? Ну, вот никак не скажешь ведь, правда? Да? Ну, что такое? Все? Не будешь больше? Или будешь? Нет. Ты не будешь. Все, иди на местечко. Иди спи. Иди спи. Кто так делает? О, быстро. Что ж такое? Что такое? Насти. Насти, ну. Насти. Так ты долго еще чихаешь? Ты уже 5 минут чихаешь. Что тебе сделать-то в нос? Набрызгать чем-то? Ой, соляной водой тебе набрызгать? Дось, ты моя ластрочка, ты моя хризантемка. Ну, хризантема моя. Ну, цветочек. Ну, что случилось? Да будь ты здоров. Да будь здоров. Ну что это такое? Настя. Настя моя. Настина. Что такое? Ну, вот так ляжешь. Ну, ты мой хороший. Да, мой зайчик. Да, мой зайка. Настина. Все. Закончил, нет? Настя.
Нет, еды нет уже. Ты решил поесть, что ли? Между делом, между чиханием. Ни с того ни с сего начал чихать. Настя. Ну что, ты закончил? Настя, все? Настя. Настя. Настенька. Настя. Вот такой. Боже. Что? Ну. Алло, Раш. Ну. Все, успокоился? Все? Хватит? Иди спать ложись. Иди, уже поздно. Ну, спать надо. Пойдем спать. Пошли. Пойдем спать на местечко. Пойдем? Пошли. Пойдем спать.